У вас уже із Австрії, із містечка Бат Вальтерздорф, готель Фолькенштайнер, прес-конференція головного тренера національної команди України Андрія Шевченка і гравця команди Руслана Малоновського. Ми щойно приїхали і зараз поділимося свіжими враженнями. Можливо, вступного слова Андрій Миколайович до наших, до речі, численних глядачів телеканалу YouTube, Каналу YouTube Федерації футболу України. Добрий вечір всім. Команда прилетіла, все в порядку, все здорові. Значит, у нас несколько игроков, которые перед этим пропустили тренировки. Значит, они все в строю. Поэтому будем готовиться завтра на игру. Завтра у нас хороший тест. Постараемся порадовать болельщиков. Руслан, как ты видишься у Австрии? Ты же тут был, конечно, на Да, ну, все условия для подготовки есть, я думаю, хорошие. Организация хорошая, поэтому, как говорится, от нас Теперь все зависит от нас, нужно хорошо подготовиться к игре. И я думаю, это тоже игра, как, как подготовка к 11 числу к Финляндии. Поэтому тоже очень важно завтра хорошо сыграть. И я думаю, положительные результаты тоже как ментально и, и как психологически будет очень хорошо для, клуб, для сборной. По новой пожалуйста, прошу. Слушай, что не вымкнул. Андрей Лукович, вот вы начали раз вступное слово с в последние дни не занимались, какие станут Будка и долго хочу. то ли они уже тут в Африке? Да, они будут сегодня работать в общей группе, поэтому все в порядке. Я же говорю, что Будко немножко приболел, у него какое-то отравление было. Значит, вчера он немножко потренировался, легкая тренировка была. Сегодня посмотрим. В принципе, потренируется в полную силу и уже определим его состояние на завтра, будет участвовать в игре или нет. Значит, Довбик у него было небольшое не повреждение. Сейчас врачи сказали, что все нормально, он в строю, поэтому будет сегодня тренироваться с нами. если сейчас сборной игроки... А физические кондиции которых вызвалось опасения. Я имею в виду в первую очередь игроков, которые выступают в зарубежных клубах, и имеют постоянные группы. То, что мы проводили ряд тренировок в Киеве, значит, у нас есть определенная информация именно о физическом состоянии, потому что мы тренируемся с датчиками, которые дают сегодня возможность нам видеть и практически иметь всю информацию. О том, как они тренируются, какую дистанцию пробегают, на какой скорости они пробегают. Э, как сердце их не выдерживает нагрузки. То есть все, все работают в нормальном режиме. Поэтому тот же Женя Конопленко, который практически не имел никакой игровой практики, он находится в, в тренировочном процессе, он находится в хорошем состоянии физическом. Дальше уже посмотрим. Значит, у него тоже будет завтра шанс проявить себя. Я думаю, посмотрим, э, какое количество замен. Будет будет начинать он со стартового состава или нет, завтра мы определимся. Опять, для нас это важная игра, как подготовка уже к Финляндии, поэтому постараемся завтра дать возможность сыграть э, в зависимости от регламента, какой будет, если будет э, большое количество игроков, мы сможем задействовать, значит постараемся дать, дать сыграть все. зазвичай бувало так минулого року, що конкуренція на обох флангах була висока, а тепер виходить так, що і гарно ж вилеті несподівано. І, наприклад, на лівому фланзі вже не така висока конкуренція, як хотілося б. Навіть і Фенопянка не має гарної практики. Це все-таки втрата для збірної, те, що не боїться. Ну, звісно, те, що Дениса не вистачає, ще раз повторюсь, я вже говорив, що він знаходився в хорошій формі, значить, до травми, яку він отримав, він був один із ведучих гарків «Динамо», человек, который забивал, значит, проводил на хорошем уровне концовку чемпионата, поэтому то, что его не будет, конечно, в свою очередь, где-то для нас это большой минус. Значит, но ну, я думаю, у нас достаточно большое количество исполнителей, которые смогут заменить его и провести вот эти две два матча, которые для нас очень важны на хорошем уровне. матч как своего эксперимент, или все-таки вы хотите провести его как последнюю репетицию перед Финляндией и будете все-таки рады, можно так сказать, начинать с этой основой, которую собираетесь идти на Финляндию? Но это и есть у нас последняя репетиция, потому что у нас до, до этого матча не будет никаких игр, По, после этого матча перед Финляндией. Значит, Опять же, мы хотим дать возможность сыграть всем и посмотреть. Мы немножко, может, где-то поменяем систему игры, немножко впереди посмотрим, если команда сможет адаптироваться. Это тоже даст определенный сигнал нам. Значит, и уже посмотреть состояние игроков. Э, определенной связи которые, которые мы нарабатывали на протяжении года и на протяжении вот, вот этого вот э, э, короткого микроцикла который у нас есть значит, у каждого были определенные задания значит, мы посмотрим как ребята смогут реализовать это завтра и уже от завтрашней игры значит, э, которая даст нам полную информацию о состоянии то есть как вы спрашивали о физическом и е мы будем уже исходить от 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 этой игры, какой состав будет играть в финале. Скорее буде грати з живим Ну, в, в, в первую очередь, значит, после игры, конечно, будет какое-то определенное восстановление, потом один из дней мы сделаем двух раз новую тренировки, уже потом непосредственно будет, будем планировать микроцикл, особенно последних трехдневных, значит, именно подготовка команды уже к игре в Финляндии, будем, будем смотреть Финляндию, постараемся дать максимум информации о ней о ее сильных качествах это стандартное положение, конечно же, и я думаю, эта команда будет пытаться где-то немножко поактивнее играть у себя дома на своем стадионе при своих болельщиках, поэтому нас ждет непростой матч, об этом мы уже поговорим после товарищеской игры завтра. Ну конечно, требования чуть, чуть разные, это нормально, поэтому я думаю тренерский штаб пытается максимально нам как показать, что что он хочет видеть в этих играх и как бы с нашей стороны мы должны максимально быстро это все впитать и перенести с тренировочного процесса на поле, потому что есть. Поэтому последние дни мы тренировались по, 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 две тренировки, поэтому уделяли многим моментам на тренировочном, в тренировочном процессе задача принести на, на игру. Но, конечно, отличается клуб и сборная, это всегда отличается. Но сейчас мы в сборной, поэтому нужно перестраиваться на сборную. Когда ты в клубе, ты должен перестать. думать о клубе, сборной, сборной. Клуб уже потом. Звичайно, основна увага на Фінляндію, але ще можливо кілька слів і про Мальту, бо також готуємося і до завтрашнього матчу. Команда, звичайно, не хапає зірок з неба, але там є деякі люди з англійськими коренями. Можливо, враження про цю команду, бо ви вже її теж вивчали достатньо активно. Ну у Мальті є чотири гравка, які грають в європейських чемпіонатах. Значить, команда возрастна, в принципі, команда, яка грає в оборонительний футбол. Значит, они обороняются большим количеством игроков, поэтому еще раз для нас будет хороший тест. Если мы хотим э, провести хороший матч, мы должны будем маневрировать, хорошо менять э, фланги, хорошо через короткие, средние и пытаться, если есть моменты, конечно, не всегда, но играть где-то длинными передачами тоже. Поэтому и, конечно же, это завершение. То есть наша задача завтра э, попробовать завершить очень много моментов. Значит, если они будут, то будут создаваться, значит, посмотрим на реализацию, посмотрим, в каком состоянии находятся наши атакующие футболисты. Ну, э, Прежде всего, это важно для того, чтобы игроки получили игровую практику, немножко наработать те цели и те тактические задумки, которые были у нас на протяжении вот того микроцикла, который мы отрабатывали, значит, уже после игры. Будемо смотреть і думати о следваньому матчі. Okay. Окей. Запитань немає. Дякуємо. І завтра у грації о 19 європейським часом. Усі, хто нас бачить на каналі Ютуб, приходьте в Грац, підтримати збірну України на стадіон Меркурія Р. Дякуємо, до побачення.